Привет всем! Рубрика «Готовки» вернулась. Сегодня буду делать торт Наполеон. Как вы знаете, единого и правильного рецепта торта не существует. И каждый будет утверждать, что его рецепт самый лучший и правильный. Скажу честно, торт готовлю сама впервые, но я его обожаю. И на просторах интернета было очень много рецептов, но я выбрала для себя самый приемлемый. И сейчас хочу поделиться с вами этим рецептом. Результаты заметки будут в конце. Итак, сначала просеиваем муку. Это обязательное условие. Прямо в муке натираем холодное сливочное масло. Кстати, у нас такая жара стоит, что сливочное масло буквально за 2 минуты начало таять. Оно стало мягким. Поэтому непосредственно перед готовкой вынимайте из холодильника. То есть сливочное масло должно быть прям холодным. Затем в муку понемногу наливаем смесь, которую нужно приготовить из холодной воды, яйца и уксуса. Ни в коем случае тесто долго месить нельзя, это еще одно условие. Быстро, шустро собираем в комок. Готовое тесто убираем в холодильник. Я же немного подержала еще и в морозильнике. А пока тесто лежит, сделаем пропитку. 2 яйца смешиваем с сахаром и с крахмалом. Хорошенько взбиваем венчиком. В молоко добавляем ванилин и кипятим. Вскипевшее молоко вливаем в смесь. И заметьте, молоко нужно добавлять понемногу. Затем молочную смесь переливаем обратно в кастрюлю и кипятим еще несколько минут. В процессе молоко будет густеть. Держим на огне около 10-15 минут, и молоко приобретает вот такую вот консистенцию. Снимаем с огня и пропускаем через сито. Добавляем сливочное масло и хорошо перемешиваем. Затем закрываем пищевой пленкой, не оставляя пространства между пропиткой и пленкой. Немного остудив, убираем в холодильник. Вынимаем тесто из холодильника, делим на 10 частей. При раскатке одного куска теста другие убираем в холодильник. То есть тесто все время должно быть в холодильнике. Раскатываем тонкое тесто толщиной 1-2 мм. Лепешки протыкаем вилкой и убираем в духовку. Каждый пласт должен хорошо испечься. Поэтому держим в духовке около 10-15 минут при температуре 200 градусов. Как только хорошо подрумянится, вынимаем из духовки. Даем остыть на решетке. После остывания срезаем края, делаем их одинаковыми.
Края и одну лепешечку превращаем в посыпку. Вынимаем пропитку из холодильника и собираем торт. И тут я хочу оговориться. На этом этапе в крем нужно было добавить взбитые сливки. Я не добавляла, но вы можете заранее взбить сливки и добавить в эту смесь. Собирать торт проще простого, просто каждый слой хорошенько намазываем кремом. Оставшийся крем пойдет на края. И самый последний штрих — посыпаем торт крошками. При этом не забываем края. Торт готов, перекладываем на другую посуду и убираем в холодильник на несколько часов. Торт у меня весь день был в холодильнике, под вечер достала и подала к чаю. Что я могу сказать? Торт получился вкусным и не приторно-сладким. Единственное, все-таки, наверное, стоит добавить сливки. И торт получился немного суховатым, поэтому, во-первых, нужно добавить сливки, во-вторых, обильно мазать коржи. Итак, результатом довольна. Торт неплохой, но в последующем я уже знаю свои ошибки и буду, наверное, делать чуть по-другому, как я уже сказала. Спасибо за просмотр, до новых встреч, пока-пока.